Марченко Юрий Володимирович день Я хочу прежде всего поблагодарить наших э, высоких гостей которые э, откликнулись на наше приглашение и приехали на такое достаточно важное для нас событие как открытие полового отделения и компьютерного томографа Эта подия э, является примером э, такой э, совместной работы всех структур нашего района, это начиная с сельских голов, начиная с сельских рад, районной рады, районной администрации, депутатов областного совета, депутатов верховного совета и людей, какие-нибудь дужи до медицины в нашем районе. У нас есть кому работать, есть с чем работать, я надеюсь, что мы будем и по-дальшему улучшать медицину у нас в районе и надеемся на такую же плодотворную работу. У нас сейчас лучше, чем было вчера, а завтра будет лучше, чем сегодня, я в этом уверен. У нас все для этого есть. Спасибо.